Злата, ты как 2 смены отработала. Златушка, я тебя буду щекотить сейчас. Ты что так храпишь, девка? А? Если Златушка решила, что спать, она будет спать. Хоть переворачивай ее, хоть что делай. Такая зайка. Такая зайка. Я буду тебя щекотить сейчас. Я буду щекотить сейчас Златку. Если Златушка решила, что спать, хоть что с ней делай, она будет спать и храпеть. Да? Златушка. Девочка. Вот такая она у нас уже вымахала. Я буду щекотить тебя. Странно. Златушка, проснись, нас ограбили. Злата, нас грабят. Злата, нас грабят. Девка после 2 смен отработала, отдыхает. Злата, нас грабят. Девочка моя маленькая. Вот так вот. Если Златушка решила, что надо спать, то надо спать. Скажи всем пока-пока. Подписывайтесь на наш канал. Пока-пока. Ну да. Девочки же не храпят. Златушка. Девочки не храпят. Пока-пока.